Как тебе звати? Параска, тебе як звати? А мене Гречко. Сорочинська ярмарка. Ярмарка! Ярмарка! Сорочинська ярмарка! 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 Сорочинська ярмарка! Сорочинська ярмарка! Ой, не зоря в небі запала. Земля.
ярмарка. Ну-ка стоять! Ну, кормилец, как всегда, не подведи. То чи ми будемо проїжджати, чи бревно цілувати? Цілувати! Вот так. А може ми вже как-то поїдем? Таможний контроль зараз будемо производити. А що таможня любить? А ти догадайся з першого разу. Человечище, поставь будку, проходи. Куплю себе часик, куплю себе маленькую сумочку и куплю себе зеркальце. Быстрее! Стоять! Ты хоть гроши не забыл? А то приедем, как в прошлый раз. И так много разной гадости на белом свете, так ты, Господи, еще и женок наплодил. Зачем я женился в третий раз? Я говорил. А ты куда смотрел? Что копытом не стукнул? Что не заржал? Проклятая баба. Гляньте, какие гарные девчата. Смотри, какая дивная голубка к нам залетела. Так бы и приголубил бы ее. И та, что слева, справжняя вишенка. И та, что справа, истинная голубка. А та, что посередине, ай, славная девушка. Я бы отдал все свое богатство, чтобы поцеловать ее. С кочергой моей ты поцелуешься, понимаешь? А веником закусишь. О! А вон впереди и дьявол сидит. Ты что сказал? Да як я язык у тебя повернулся. То ты прикипит, ты попал в кровь. Язык у него столетний ведьмы. Не заболеть говорить такие слова. Столетний? Жаби поклювали, щоб він сюди... О, Криш, ти паразит, що буде мене помідори з глаз повилазили. Я
базар ни к черту. Любите солодку? Есть такое. Та на що мені ваші яєчки? Хоч ви не здіваєтесь. Синіця, на зерно, на муку. Уважаемый, у меня к тебе три вопроса. Первый, ты куда приехал? Так понятное дело, на ярмарку. Понятно, вопрос второй, ты меня уважаешь? Без уважения никак не... А как докажешь уважение? Это нам расплюнуть. Сало. Есть ли на здоровье? Спасибо. Так. Синица! Синица! На боку! Сонечка, идем посмотрим! Ребята, пойдем! Пропустите нас! Пропустите! Здравствуйте! А ну стань. Село. А на що мені морковинка? Та перестань. Уже в прошлом году я поехала... Кума, музычка новенькая. Ничего. Да иди отсюда, господи, зляка, иди домой. Пусть ты подивишься. Дайте. И пучка. А ну, стань, кума. Поживися. А ну, шо оно? Шо за изготовитель? Иванова. Ну, я тебе Иванова. Цибули, возьмем. Кланяться, в церковь ходить, Бога почитайте. Что ты лыбишься? Яичко возьмем. Ну, здравствуй, милый. Рады вас. Торгуем? Рады вас, батя. А я же. Хороший. А я же. Может быть. Иди. Ну, будь. Ох, господи. Да, ну давай колбаску сюда, иди. Бог подаст. Ну. Боже, как прелесть. А ну, сюда дуй. Что-то мне мотив не нравится. О, яка здорова. А где ж тут дырочка? Да не надо, кума-то, ну перестаньте. Ну не та музыка вообще. Хорошая кадила. Что мне ваши яички? Что мне? О! Нет, товар никуда. Не та ярмарка, не та. Не надо, все, девочки, не надо. Я не хочу ничего. Проходим. Там у нас своя. О! Кумася, боже, как прелесть. Ой! Ай-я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 й. Девочки, не то. Идем. Тут такая одна. О, то дело хорошее. Да на что мне? У меня свой баран дома. Такий баран. Ай, чавела! Ой, уже смотрелась. Ай, дай, давай, банда, гуляем. Ай, чавела, Ай, гуляй, давай, опа. Ай, фруарио. Ай, фрумуасо. Ай, сладкая моя. О, началось. Красота неземная. А ты мне уже пятая за сегодняшний день. Ну, что находит кругами? Сюда, туда. Дай погадаю. Я тебе всю правду расскажу. Чувствую, твоя бригада с моей кумой сняла сережки. Я для тебя карты раскину. Я ничего не утаю. Я всю правду расскажу.
Ой, не надо мне твои карты, карты. У меня была тетя с под Львовом, Альбина Пельчик. Она так гадала, что и на фасоли, и на воск выливала. Такая еще аферистка была, что я тебе тоже могу погадать, и не хуже. Вот родилась ты в таборе, а мать твоя цыганка, папа твой цыган, и они тебя научили курить, пить, танцевать, песни горлопаны и с моей кумы сережки снимать. Ай, правда твоя, правду говорит? Правду говорит. Правду, правду. Это я такая. А про день завтрашний, что ты мне поведаешь? Я тебе еще про сегодняшний не рассказала. А если не отцепишься от двух порядочных женщин, да я как позову сейчас пристава с ружьем, так как он закинет тебя в каталажку, даст тебе в темной этих трепке. Что то, что было с Ленькой, когда он пошел на рыбалку, то увидел медведя, то так бежал по лесу, что перелекал нашего батюшку, так это покажет тебе просто петушком на палочке. Ну скажи, почему такая красивая, такая злая, а? Ну скажи. Красивая, злая. Ну скажи. Да есть причина. Что? Кума. Чувствую, это именно тот мерзавец, который мне испортил настроение. Кума. Посторожи петушок. Ну и баба, точно из наших. Ну как супружница твоя? Да хорошо, черти не берут ее. Здорово, слава богу, спасибо, что вспомнили. Ну и слава богу. Жива, не болеет? Да никакая ее трястья не возьмет. На нее, если болячка нападет, так она ее сама покусает. Понятно. Ну а живешь-то часто с ней, нет? Че, воротничка? Ум рядом. Защищаться надо. Надо. Чему я не сокию, чему не летаю? Трудна и неказиста жизнь москальского артиста. Ой, скучно мне. Муж уехал на ярмарку, а меня молодую красивую жену дома одну оставил. Ой, не знаю, как развеять душу за свою печаль. О, кто-то стучит. Кто бы это мог быть по такую пору, а? Здравствуйте, дорогой муж. Позволь, я тебя поцелую. О, черта лысого целую! Хате не прибрано, всюду мусор, мешки какие-то валяются, а ей только целоваться. Так вот, возьми и вынеси мешок из хаты. Наступил хороший вечер, приоткрыла грудь до плечи и уселась на кровать, вся в ажурных кружевах, надушилась деколоном, посмотрела в зеркало. Только сыр поесть нормально, как она зайдет до спальни. Доброе настало утро, я купила крем да пудру, чтоб румяное лицо стало белым, как яйцо. Надушилась деколоном, посмотрела в зеркало, да вроде выгляжу нормально, и зову его до спальни. Наконец настало утро, снилась жареная утка, деруный холодец и огромный огурец. Я сейчас прошу прощения, упаду от истощения, только сел поесть нормально, как она зайдет до спальни. Не бойся, Саринка, не бойся.
Я ничего не скажу тебе худого. Может, ты ничего худого не скажешь. Это как-то чудно самой. Наступил хороший полдень. Я халат надела модный. Чистый импортный гипюр. И на пальцах педикюр. Надушилась деколоном. Посмотрела в зеркало. Да вроде выгляжу нормально. И зову его без парней. Наступил рабочий полдень. Как зовут меня? Не помню. Помню в яблоках гуся, молодого порося. От веселья чуть не рухнул кое-как дополз на кухне. Только сил болезнь нормально. Как она зовет до спальни. Скотину? Нет, зерно, пшеницу. А де ж ваші дівча? Давай сюди, сікайте. Ей, куме! Дівка як лоза, не поливає, вона росте. Это они называют каруселью, так я смеюсь на них. Это очень модно. А такой только красный у вас, нет? Нет, красный нет. Возьмите именно эту. Будем искать. Бог вам в помощь. Добрий цьому році ярмарок, ми все продав. Цибулю продав, часнику трохи продав. Ярмарок ярмарком, а про здоров'я забувати не слід. Видиш, куме, догляньте мою пшеницю. Ага. Я скоро вернусь. Добре, куме, добре. Куди це він пішов, а? Ах, ти ж кіт шкідливий, а? Ушинок! А дай-ка шинкарю чего-нибудь горло промоти. Ну что, пане Шинкарь, есть свободные места? Для нас пан Солотин всегда. Проходите, пожалуйста. Як у вас лічне? Та нічого. А у мене, я скажу, одна радость. Що таке? Є, на стакані. Опять. І плакала, і кричала, і так нервничала. Та ти що? Ви в церкву не ходили? Ні. Так сході! Здравствуй, милая. Ой, сядься, батюшка, ой, сядься. Ну, матушка, исповедоваться надо, заходите. Заходи. Что за рыба? Уйди отсюда! Уйди, давай, иди! Ой, козочка! Матушка, я здесь, я стою! Останови! Останови, плохо! Давай, слезай, матушка! Ой, качало, иди сюда, поехали! Ой. Сейчас не маленько пройдет. Я просила вас. Что делать? Уйди отсюда, уйди! Ой, девушка моя.
Не видел нас давно. Ты зашел? Заходил, не было вас. Сил нет, матушка. Ой. Ой. Сердце тут? Сердце? Да. Занято. А я компанию сюдаю. Считай. Так ты думаешь, что плохо пойдет наша пшеница? Да думать тут нечего. Да я готов засунуть голову в петлю и висеть на дереве, как колбаса на хате перед Рождеством, чем мы продадим хоть одну мерку зерна. Кого ты, дружище, морочишь? Ведь привозу, кроме нашего, нет вовсе. То-то и оно, что если заведется где какая чертовщина, то пропу от этой ярмарки, как от бородатого москаля. Какая там чертовщина? Ты слышал, что говорят в народе? Ну? Вот эту бейну заседатель, чтоб ему не вытирать губ после панской сливянки, отвел под ярмарку проклятое место, на котором от тресни ни зернышка не продаст. И видишь, полуразвалившийся сарай. О! В том сарае водится чертовщина. Ни одна ярмарка не проходит без беды. Вчера волосной писарь проходил поздно вечером. Тому наливайте, кто не пьет. Тому не давайте. Глядь в окно, а із слухового окна свиное рило. І хрюкнуло так, що в нього мороз по кожі. Та ви гляді, що опять об'явиться красна свідка. Куми не бачив? Куми? Куми? Пані і панове, на ярмарці йде дощ, а в нас йде концерт! І зараз я маю честь представити вам, ну, це моя лична знайома, цариця! Очаровательна! Загадочная Леона! Знали бы, сколько мне это стоило. Сонце.
Зато мої серденько не от каруселі. А от чого? А от того, що ти у мене. Колбасы. Так. А девчатам квасу и пряник. Я несу. И конфеты. Пожалуйста. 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 Позвольте вам заметить, ваши барышни сами как конфетки. Ну что, ставки делать будете? Какие ставки? Аглицкая новинка. Тотализатор. По-нашему побиться в заклад, делаем ставочки. Все-все быстренько. Пани, панове, делайте ваши ставки! Бьются. Так вот этот самый большой силач волости Охрим Петкова. Такой большой? Да. Делаем ставочки все быстренько. Быстренько проходим. Чтоб вы знали, победителю кварта горилки от заведения. Да я такие Петковы по 5 раз на дню разгибаю, а потом снова сгибаю в бублик. Пани, подавай, сделайте ваши ставки! На кого? На кого? На кого? Давай, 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 Thank you.
я вижу, ты добрый человек, не только хорошо драться, но и обниматься умеешь. А я, между прочим, свою покойную Хвеську, царство ей небесное, только на четвертый день после свадьбы обнял. Да и то спасибо куму надоумило. Ты, верно, добрый человек, не знаешь меня? А вот я тебя сразу узнал. Тебя зовут Солопий Чаровик. Ну и что с того, что Солопий Чаровик? А ну вот приглядись-ка хорошенько. Не узнаешь ли меня? Так. И вот я так за всю свою жизнь столько поганых рож повидал. Ты извини, если не узнал. Жаль же, что ты не знаешь Голопупенкова сына. Она-то? Она-то, Голопупенко! Гнатка сын! Гнатка сын! Да разве один только лысый дядька, если не он? Эй, Шинкарь! Где моя горилка? Так и самый большой силач волосы, это вы! А то этот Петкова уже начал зазнаваться! За тебе, моя серденько. А шо? Разве не странный хлопец? Смотрите, какую кварту горелки вдул и даже не поморщился. А смотрите все, какая у меня невеста. Цыпочка. Да не сыромся, серденько, здесь все свои. Эй, Шинкарь, всех угощаю, самое лучшее давай. Бойцовский. Наругается, стульями кидается. Я же до обеда ни-ни. И теща дурью мается, хрягом обзывается, а сама жирнее свиньи. Я пил бы только чай или квас, жену три раза в день целовал, а я бы кушал суши вместо холодца, но мне оно не нравится. Он пил бы только чай или квас, жену три раза в день целовал, а он бы кушал суши вместо холодца, но это им не нравится. Его жена ругается, как собака лается, в нашей хате, как на войне. Да если б не напился я аж до черта лысого, разве б я женился на ней? Я пил бы только чай или квас, жену три раза в день целовал, а я бы кушал суши вместо холодца, но мне оно не нравится. Он пил бы только чай или квас, да, жену три раза в день целовал, а он бы кушал суши вместо холодца, но это им не нравится. Я бы кушал суши вместо холодца.
лица. Он пил бы только чай или квас, да, жену три раза в день целовал, а он бы кушал суши вместо колоса, но это им не нравится. Но мне оно не нравится. Вообще уже, да? От вас я такого не ожидала, кума. Я нашел нашей дочери жениха. Втроем нашли, да? Ну, в один нашел, а засватали втроем. Какой из трех? По-разски. Точно, голодранец, оборванец. Почему голодранец, оборванец? Потому... Да на нем один жупан раз в 10 дороже, чем твоя зеленая кофта. Все равно голодранец. Нехай меня... Бешеный черт покусает, если я хоть раз в жизни видел, что парубок полкварты сивухи выдул и даже не поморщился. Жениха, ты нашей дочке шукаешь, да? Да ты собутыльника себе шукаешь, а? Вот сердцем я чувствую. Вот сердцем чувствую, что это именно тот голодранец, который меня оскорбил, оплевал возле Нена и бросил мне в лицо помидор. Ну, мы потом. А то, что твою жену оскорбляют, оплевываются, ничего. Ну и что? Парубок, он все равно хороший. Хоть и бросил в твою поганую рожу помидором. Рожи, люди добрые, рожи. Там они всегда было личиком. О, боже, там люди не добрые. Вы послугайте помидором, мне было личиком. Я же пытался не надо видеть. А что ты не видишь? Мечтала, чего-то ожидала, но ясно, напрасно, а он же снова за свое. А этот идиот не дает мне жизни. Просила, пилила и даже укусила, напрасно, мне ясно, давно не пора. Просто сделай одолжение, отдалимся от меня. Извини за выражение, лишь на пыльце я свинья. О, пропади, прошу прощения, ты и вся твоя родня. Извини за выражение, лишь на пыльце я свинья. Свинья, голос. Ругала, пугала, кодировать пыталась, но ясно, напрасно. Я ожидала, что теперь это дикий зверь, мною в угол загнан. Желала, страдала, ночей не досыпала, а рядом в награду храпит мой пьяный павиан. Это не изъян, а уже диагноз. Просто сделай одолжение, отодвинься от меня. Извини за выражение, ты же на пыль вся, я свинья. О, пропади, прошу прощения, ты и вся твоя родня. Извини за выражение, ты же на пыль вся, я свинья.
прекрасная. А, молодой красивый. Целовать тебя надо. Вижу, покоя тебе нет. Дай руку погадаю. Расскажу все, что на душе лежит, чем сердце успокоится. Знаю я племя ваше. Соврешь, недорого возьмешь. А ты дорого, да? Тогда не совру. Всю правду расскажу. Ну, позолоти ручку, а? Ладно. Да вреда, чтоб я твоей брехне поверил. Ай, красиво позолотил. Ничего не скажешь. Вижу, душа у тебя щедрая, добрая. Да тень на ней лежит. Эту тень крылом своим лебедица белая отбросила. Белая. Белая. Дай руку. Ай, ладонь у тебя интересная. А, интересная. Линии будто следы от телеги. Следы от телеги. Да. Вот твоя тянется, а вот лебедицы твоей. И близко ваши линии. А сойтись не могут. Нет. Ворона черная крылом своим поганым тебя от нее заслоняет. Да, ворона, да, это да. Она. Но вижу, сливаются они в одну дорогу жизни долгой. И много дорожек и тропинок от той дороги начинается. Это ваши дети, ваши внуки. Ай, складно брешет. Собака брешет, а я правду говорю. И чем скорее ты коней своих продашь добрым людям, тем скорее лебедь свою встретишь и сердце свое успокоишь. Да. Да. Ну, смотри, да, Чернева, касается. Если грех на душу взяла, я тебе всю 2000. А зачем меня искать? Я и сама к вам на свадьбу приду. Петь буду. Дилима, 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 ой, да, да, да. Увидела, да? Люди добрые, люди, послухайте несчастную женщину. Я с ночи до утра кормлю свиней, курей, а она стоит роется. Хочу! Хочу, ты скажешь своему батькове алкоголику. Ну, вот семейка. Ну, люди, пожалейте меня. Ты ж первый бежишь с ложки, мама кушать, мама кушать. В хату бегом. Бегом в хату. Бегом в хату, что ты на ярмарке не бачила. Бегом. Ну? Ну что, друзья, что за имена? Мотря, Параска, Гарпина. Нормально, да? Фамилия Черевик. Я ее любил. Знаешь, как я ее любил? Как ты ковбасу любишь. Какие у нас детки красивые, так пригожие. Девчата такие. А воно стало таке, что на него не те, что дивиться страшно. Коли у нього лежать страшно, не повіриш, я ночі здрагую, як ти, бо боюсь, я її боюсь, бравко, і не стісняюсь це сказати. Що ти сказав? Гей-гей-гей, я тебе, я зараз слота зліжу, я зараз тебе, я тебе вдригав, щоб тебе тільки придумали, не спасли, щоб тебе визивали. Треба нам тікати з собою, брат. Слухи, пусти переночувати, а, дорогі? Нет, тебе меня не хватит. Треба тікать. Треба тікать. Кажуть, це мене, але ти не
пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач. Де моя любов принесла біду, як грім з ясних небес. Світом править Бог, чи мене, як щастя наше врятувати. Кажуть, це мене, але ти не плав. Пам'ятай мене, а нашу доленьку пробач. Кажуть, це мене, але то слова. Наше врятувати, кажуть, це мене, але ти не плав. Пам'ятай мене, а нашу доленьку за туманом нічого не видно. Ой, сямка. Афанасій Іванович. Тавроні Нікіфоровна. Афанасій Іванович. Тавроні Нікіфоровна. Нікіфоровна, Нікіфоровна, можна просто Хавроні. Хавроні. Чого-то не заходите. Думала, заболели. Здорово. Здорово? Здорово. Пойдемте там. Вот, Викей, пониже. Ага. Ножку сгирайте повыше. Ага. Моего не бойтесь, своего дурака нет. Ваша где? Поехал ночевать под вазы. Там в Москве чего? Да, ты стащи. Пойдемте. Ой, исповедаться мне надо. Дочь моя, что ж делаю? Давно без исповедания. Вот здесь ногу задирайте повыше. Давайте, давайте. Ой! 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 Не ушиблись! Афанасий Иванович! Шею не сломали! Ой, ой, ничего, ничего! Любезнейшая! Хавроня Никифоровна! Изучающая правила скрапилась и его змееподобного злака по выражению покойного отца протопопа! Мне это не особо интересно! В хату хочу! Вот вам и приношение, Афанасий Иванович. Бьюсь об заклад, если это сделано не хитрейшими руками из всего яви народа. Однако, Хавронья Никифоровна, сердце мое жаждет от вас кушанья послаще всех помпушечек и горошечек. Помпушечек и горошечек. Помпушечек и горошечек. Уж не знаю, какого еще кушанья вам хочется. Достопочтенный Афанасий Иванович. Разумеется, любви ваши несравненные хавроденьки. Любви. Бог знает, что вы думаете. Афанасий Иванович, еще даст Бог, начнете. Насчет это я вам скажу хоть и про себя. Помню, в бытность мою еще в бурсе. Был со мной такой случай. Хавроня Никифоровна. Хавроня Никифоровна. Хавроня. Вот мы и попали. Афанасий Иванович, радуйтесь. Куча народу. Я чую голос кума Цибули. Ой,
стой. Скучала, і не знаю, чим і занятися. Ой, а це хто? А це один хороший чоловік з москалем переночувати попросились. Як я рада. Кума, вас і до сих пор лихорадка трусить, а? Да болею я, болею. А, ну-ка достань, жонушка, там баклажку возу, да черпанем ее с добрыми людьми. Клятая баба, напугали нас так, что и сказать стыдно. Ставлю свою новую шапку против того, что это бабам вздумалось нас разыграть. Ну и что же сатана? Да хоть бы и сам сатана. Плю ему на голову, если бы ему вздумалось сейчас здесь показаться. Ткнул бы ему дулю под самый нос. Левому саду, там солонейко шепела, одному я просилася, провір мене, себе пускало, тому я просилася, провір мене, себе пускало. Моя киця, моя друмеса, я да пачкале, где я думеса. Давай, Бахтале. Давай, сету море, Бахтало. О чем загорюнился, Грицко? Ну что ж, отдай коня за 20, а? Тебе бы все кони да кони. Вашему племени все бы корость только, как бы поддеть и обмануть доброго человека. Да не на шутку тебя забрало. Уж не с досады ли, что сам себе невесту навязал, а? Это не про меня, ты знаешь, я свое слово держу. Раз что сказал, тому навеки быть. А вот у хрыча Черевыка нету совести, видно, на полшелега. Сказал, и назад. Да что с него взять? Он пень, да и только. Все это штучки той старой ведьмы, которую мы с ловцами ругнули на все бока. Если бы я был царем или паном великим, я бы первый перевешал всех тех дурней, которые позволяют себя сделать бабам. Грицко, а спустишь коня за 20, если мы заставим Черевика отдать нам Параску, а? Не за 20, за 15 отдам. Если не солжешь. За 15, так за 15. Не забывай, касатик. И вот тебе синица в задаток. А если солжешь? Солгу. Задаток твой. Ну что, по рукам? По рукам. Любовь моя прежняя.
Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. Аминь. Давай, Химочка, начинай. Дух Богдана Хмельницкого, скажи, продадим ли мы нашу пшеницу или нет? А я вам что говорил? Не продадим. Мне показалось, что продадим. Когда кажется, креститься надо. Можно мне не мешать, а? Нет. Вы же мне... Продолжай. Дух Богдана Хмельницкого, скажи. А то правда, что все рыжие бабы ведьмы? Так все, гадайте с вами. Дух Богдана Хмельницкого, скажи. Пойдет на нас басурман войной или нет? Точно! Будет война. А яка война? То я ногой в стол зацепила. Чего ты побледнел вдруг весь? Кто, я? Да Господь с вами, приснилось. Куда ему теперь бледнеть? Щеки расцвели у него, как мак. Теперь он не цибуля, а буряк. Або, как та свитка красная, которая напугала так людей. Сколько уже прошу и никак не допрошусь. А теперь, кум, давайте, расскажите нам всем историю про эту проклятую свитку. Годится, кум, на ночь про всякую чертовщину. Да. Ну, разве что, чтобы угодить тебе и добрым людям. Как и тебе не терпится узнать про эту диковинку. А ты не знал ничего? Ну, быть так. Слушайте ж. Раз за какую-то провину... За какую, ей-богу, не знаю, только выгнали одного черта из пекла. Помогите! Помогите! Воды! Мне же надо было пить там! Помогите! Что, распутница, горячо? Да! Помогу, черт с вами! Больше не будем. Вы посмотрите на этого праведника. Вы посмотрите на этого святого. Вон из пекла. Вон из пекла! Да ладно. Очень надо. Я и сам давно собирался уйти. Прощайте. Фу на вас. Поехали. Черт знает,
полюбил эти берега, когда увидел, как ты по ним летишь, как по небу облака. Бедному черту скучно, так скучно за пеклом, ну хоть до петли, что делать, давай с горя пьянствовать. Здравствуйте, пожалуйста. Очень красивый вечер. Угнездился в том сарае, что под горой развалился, и мимо которого ни один добрый человек не пройдет, чтобы не осенить себя крестом святым. И стал черт такой гуляка, какого не сыщешь среди порубков. До вечера все в шинке сидит. Ну, Гудман! Нет, кум, это вы что-то такое говорите? Нет, где же это видано, нет, чтобы кто-нибудь взял и черта у шинок пустил? Да. Ну ведь всем же известно, что у черта на лапах когти, а на голове рожки. Кто ж его-то распознает, когда на голове-то у него шапка, да, а на руках рукавицы? Понял? Да. Расскажите, кумы, более история интересная. Да, так вот, гулял черт, гулял, наконец пришлось до того, что пропил все, что имел при себе. Да, бери, бери. Шинкарь верил ему, верил, наконец перестал. Довелось черту заложить свою красную свитку шинкарю за треть цены. Шинкарю, шинковавшему тогда у Сорочинской ярмарки. И что мы хотим за эти лохмотья? 300. Вот. Заложил и говорит. Послушай, я выйду за эту свитку ровно через год. Береги ее, понял? Конечно, о чем речь? Пан еще придет? Через год. Сказал так и пропал. Шинкарь рассмотрел хорошенько свитку. Сукно такое, что и в Миргороде не найдешь. Красный цвет горит, как огонь, так что глядел бы и не нагляделся бы. Вот этому человеку стало скучно дожидаться сроку. Почесал он себе пенсики, бородку и... продал эту свитку какому-то заезжему пану. Красавчик! До видзеня. Не продешевил. Мамочка, что вы, я же ваш сынок. Ты мудрый. О сроках совсем шинкарик позабыл. Ну, как-то раз под вечерок приходит к нему какой-то человек и говорит. Ты моя цыпочка. Соня, закрывай шинок. Ну, отдавай мою свитку. У меня нет никакой свитки.
У меня не было никакой свитки. Так я тебе напомню. Красная свитка, за которую я обещал вернуться через год. Отдавай свитку! Минуточку! Мама! Соня! Дети, быстро идите все сюда! Мама, вы видели, чтобы у меня была красная свитка? Красная? Это какая? А, Соня, может, ты брала их красную свитку? Мальчики, это мои дети. Если вы таки да любите своего папочку, просто скажите. Вам ничего за это не будет. Кто взял красную свитку этого господина? А? Видите, они плачут. Ну что для вас детские слезы? Вам подавай красную свитку, и все тут. Какая красная свитка? Почему обязательно красная? Может быть, это красная свитка? Или вот это красная свитка? А, я понял. Наверное, вот это красная свитка. Папа, может, это красная свитка? Сумочка. Дети. Слушайте, вы же сами не знаете, что вы хотите. Я понял. Они просто перепутали шинок. Так идите туда, где вы забили свою чертову свитку. Да. И не морочьте здесь порадочным людям головы. Но. Не надо нам говорить за да нет, подождите. Никакой свитки. Как же это я здесь был в этом шинке? Ну. Не белый. Тот глядь и ушел. Только к вечеру красная. Жаль. Мало взял. Когда шинкар, запершись в своей конуре, пересчитал по сундукам деньги и, накрывшись простынёю, стал молиться Богу, вдруг слышит шорох. Глядь! А в окна вставляли страшные свиные рыла. Шинкар замер. Однако же свиньи на длинных ногах влезали в окна. Свитку уж вернуть нельзя было. Что? Ничего. А кто хрюкнул? Да чего вы переполошились все? Никого же нет. Это скамейка скрипит. А вы переполошились. Какие же вы после этого казаки? Бабы вы, бабы с усами. Расскажите, кому расскажете. Ой, как это люблю. Иногда. Так вот, пана по дороге обокрал какой-то цыган. Пан Дуновал, я не вижу, что сидит пан спал. Тот... Топанца, Дэми. Шляхтич, шляхтич. Мы тоже шляхтичи. Спасибо, мы вернемся еще. И продал свитку перекупке. Та поехала в Сорочинце на базар, только никто у нее ничего уж покупать и не стал. Дивилась она, дивилась и, наконец, смекнула. Так это же красная свитка. Умудрилась и подсунула свитку какому-то мужику, вывешему продавать масло. Тот было и обрадовался. Да только у него никто ничего больше не покупал. Ах! Недобрые люди,
подсунули красную свитку, хватил топор и изрубил ее на куски. Глядь! Лезет один кусок к другому, лезет, и опять целая свитка. Перекрестился, хватил топор другой раз и покромсал свитку, опять разбросал по всему месту и уехал. Только с тех пор, каждый год, как раз во время ярмарки, черт и свинячей личиною ходит и собирает куски своей красной свитки. Вот, теперь говорят, одного только рукава и не хватает. Да вот... Недавно дернула нелегкая заседателя. Красная свитка! Я не
кони! Ой, товар огнеды! Ай, каких коней увели, а! Люди добрые, что же это делается, а? У порядочных цыган средь бела дня злодеи коней увели, а? Двоих было двое. Один толстый с усами, а другой худой, совсем худой. Я знаю, где они. Знаю. Ай, да все за мной! Встань, быстро встать! Лишён на землю! Быстро встать! Руки вверх, руки в гору! Раз, два. Найдены. Так, вещдок в управление. Ух, ворюги! Связывайте их нормально. Так, внимание! Снимаем. Улыбнулись. Зачитываю, так сказать, указ кровопийцы. Вы имеете право сохранять молчание. Право на бесплатного адвоката или частного за большие гроши. Право на одну весточку своим близким. И один разговор с женой. Чей? Со своей, дубина, со своей. А можно разговор с женой поменять на горилку? Молчать. Обыскать, я сам обыщу. Подержи. Это что? А ей... Тоже с ней. Знаешь, ревню, я тоже. Теперь понял. Так. Так. Это что? Красная свитка! Рядуй
Дивіться, люди добрі! Та не виноваті ми! Рятуйте! Ой, горе, чайці! Чайці, небоні! Куме, послушайте, а може би ви і вправду чого-небудь да украли? І ви туди же, куме? Да пусть мне руки и ноги отсохнут, если я что-нибудь у кого-нибудь украл. Ну, разве что вареников у матери со сметаной. И то, когда мне было 10 лет от роду. Вареники! За что нам напасть такая? Видно, на роду нам написано и без счастья. Горе нам, сиротам бедным. Здорово, хлопцы! Жаркий день, эш? А ну налетай! Давай угощаемся! Кто у нас тут, а? Солопий! Что с тобой? Кто это тебя связал? Лопопенко! Куме! Это тот самый парубок, который при мне, если обрежу, чтобы я тебе голову покусал, выдал кухарь горилки величиной с вашу голову. И даже не поморщился. А как шо ж ты такого славного парубка и не уважил, а? Зато, видно, Бог меня и покарал. Знаешь что, добрый человек, ты меня прости. Я бы рад для тебя сделать все, что угодно. Да, видно, в бабу мою черт вселился. Я не злопамятен, Солопий. Если хочешь, я могу тебя освободить. Но только ты делай то, что нужно, свадьбу. Ага. Да и погуляем так, чтобы целый год ноги от гопака болели. Добре, добре. Мне так весело стало, будто жинку мою москали забрали. Тихо, ладно так ладно. Сыграем свадьбу, а там и концы в воду. Шавалы! Нашли. Эти? Посмотрим. Посмотрим. Нет, не они. Я же говорила, толстый с усами и худой совсем. Точно не они. Куда мы сделали свое дело? Кони ведь теперь мои. Твои. Я же обещала, я выполнила. Стойте, вы скажете за причины, что случилось? А? Что случилось, а? Это что? Свадьба? Какая свадьба? А кто женится? Женится? Как это называется ваша штука? Дагеротип. Что ты тут слухаешь глупости? Дивись туда, в дырочку. Там у дяди там что-то вылезло. Кум, ну вы могли хоть на нашей свадьбе не есть цибулю? Ну серьезно, ну. Я скорее тресну, чем допущу до этого. Посмотрим. Не бесись, Зинка, не бесись. Что сделано, то сделано. Я переменять не люблю. Пусть ваша любовь несет вас по жизни, как резвый конь по лугу зеленому, да по полю чистому. Дай Бог! Дай Бог. Обещала? Петь буду. Дорогие гости! Дорогие гости! Молодцы идут! Скоро буду. А сало любите вы? Так ты же его не любишь. Да, я тоже люблю иногда, да. А ты ничего не ищешь, а? Танцуй. Совет вам да любовь. Мир дому вашему. И
Кишка вон! Дочь, вылетай, мать!